А тут вот, тут даже не жарко. Здесь можно снимать. Или все-таки ближе подается? А? Камеру, а посмотрите в реальность. Слышишь? Ничего, что я тебя засниму, а? Повторяйте, не подходите ближе к окну. Не очень это безопасная идея. Вообще без понятия. То есть горит так гранит. Теперь я могу поближе подойти к тебе. Огонечек. О, теперь я могу еще ближе подойти к тебе, мой дорогой.